Сегодня у меня через случайно важная проповедь. Скажи твоему соседу, это через случайно важная проповедь. Я проповедую сегодня на теме «Не отвергай». Вы слушаете? Не отвергай волю Божью для твоей жизни. Не отвергай волю Божью для твоей жизни. Don't reject the counsel of God for your life. Don't reject the counsel of God for your life. 7 глава от Луки, 29 стиха по 35 стихи. 29 стиха по 35 стихи. Я считаю. И весь народ, слушавший его, и метари, воздали славу Богу, крестившись крещением Ионовым. 30 стих, 7 глава от Луки. А фарисеи и законники отвергли волю Божью о себе, не крестившись от него. Тогда Господь сказал, с кем сравню людей рода этого и кому они подобны? Они подобны детям, которые сидят на улице, клещут друг друга и говорят, мы играли вам на свирели, и вы не плясали. Мы пели вам плащение песни, и вы не плакали. Ибо пришел Иоанн Креститель, ни хлеба не ест, ни вина не пьет, и говорите, в нем без. Пришел Сын Человеческий, ест и пьет, и говорите, вот человек, который любит есть и пить вино, друг матерям и грешникам. И оправдана премудрость всеми шагами ее. Now, братья и сестры, первое, то, что я хочу, чтобы вы знали, чтобы каждый человек знал без всякого сомнения, это то или о том, что есть воля Божья для жизни каждого из нас. Алло, братья и сестры, какой бы ты ни был, бедный или богатый, молодой или старый, удачник в миру или неудачник, какой бы ты ни был, из какого дома бы ты ни вышел, из хорошего дома или из плохого дома, не важно, какая у тебя была история, не важно, какая у тебя была биография, не важно, какой у тебя род. Не говорите аминь, сейчас не время для этого. Не мешайте. Кто бы ты ни был, я хочу тебе сказать сегодня, что у Бога есть определенные планы и намерения для тебя. Аминь. У Бога есть определенные намерения и планы для твоей жизни. Смотри на себя еще раз. Смотри на себя по-другому. Перестань ставить крест на себя. Перестань отрицать свою жизнь. Перестань разочароваться. Перестань обескураживаться. Перестань думать, что ты неудачник. Перестань думать, что ничего не выйдет с тебя. Перестань думать. Почему? Потому что Бог не тратит свою энергию зря. Бог не может, у Бога слишком много дел. Бог не является бездельником. У Бог слишком занят, чтобы тратить свое время на то, чтобы производить тебя, или чтобы создать тебя только для ничего. Бог праздно ничего не делает. Скажи твоему соседу, Бог праздно, напрасно ничего не делает. Слушайте меня. Вы не являетесь случайностью. You are not an accident. Ты не случайность. Абсолютно не случайность. Ты в плане Божьем. Ты в плане Божьем. Бог тебя призвал. Бог тебя предузнал до твоего рождения. Now,
Ты есть кто-то. По крайней мере, Бог тебя создал для чего-то. Возможно, конечно, что ты не смог реализовать себя. Возможно, ты не смог ничего добиться хорошего в миру. Возможно, в миру ты полный неудачник. Возможно, что в миру ты вообще катастрофа одна. Возможно, что все отказались от тебя. Возможно, что все сказали, что ничего не видит в тебя. Возможно, что на самом деле ты уже сам согласился с этим. Что у меня никогда ничего не видит. Потому что Бог знал, что ты уже поставил такой крест на себе. Вот почему Бог решил изменить ход твоей истории. Вот почему Бог решил тебя спасти и привести тебя в церковь. Потому что Он знает, что когда ты придешь в церковь, ты получишь новое направление. Поэтому готовься получить новое направление. Готовься перейти из пути неудачи в пути удачи. Подготовься сегодня из неудачника перейти на пути успешного человека. Ты человек, ты создан для чего-то. Есть конкретные планы, есть конкретные намерения, которые должны исполниться в твоей жизни. Ты вовсе не случайный. Бог ничего праздно не создает. И если даже ты думал, что Он создал тебя праздно, то Он тебя привез сюда, чтобы убедить тебя в обратное. Чтобы ты начал думать и размышлять по-другому, и чтобы ты начал верить тому, что Он тебя призвал к чему-то, и что это, если ты захочешь, получится у тебя в твоей жизни. Откройте, пожалуйста, Иеремия, 1 главу. Иеремия, 1 глава, 4 стиха по 5. И было ко мне слово Господне. Прежде нежели я образовал тебя, я познал тебя. И прежде нежели ты вышел из утробы, я осветил тебя. Пророком для народов поставил тебя. Иеремия, как и всех людей, до его создания, до того, как его папа и мама зашлись, он знал его, и он знал, что должен родиться Иеремия. Но, когда пришло время, чтобы призвать Иеремия на служение, Иеремия жил в таких обстоятельствах, когда он полностью не верил в себя. Он был разочарован в самом себе. Он думал, что у меня ничего абсолютно не получится. Его страна была под гнетом Вавилона, они были в рабстве, и он сам был рабом. Представляете, когда ты раб, действительно есть повод, чтобы думать, что ничего не получится. Но вы не рабы сегодня. Ваша ситуация не так плохо, как у него. Его ситуация была совсем плохо. Раб не имеет своей воли. Раб не имеет никакого шанса для успеха. Раб это раб. Это фаран, как это, работает, это фарандес или как это. Ферма, Фазенда. Правильно. Рабы могут только работать на фазенда. На плантации. Это место для рабов. Он был рабом. Его весь народ был рабом. Никто не может его освободить. Поэтому он начал думать, что я молодой, и я вообще никто. Но, когда Иеремия начал так думать, что он никто, и что ничего не видит в него, Бог ему напомнил принцип, который ты и я должны знать. Когда он был полностью опустошенным в своем месте, в своей голове, полностью разочарован. 4 стих. Он сам написал потом. И было ко мне слово Господне. В твоей ситуации, когда Бог решил вытащить тебя, поменять тебя и убрать это безнадежность тебя, убрать это чувство, но ничего не получится с тебя, убрать это разочарование с тебя, он сегодня решил послать тебе слово Господне. И было ко мне слово Господне. Слушай, тебе также сегодня идет слово Господне.
И что Слово Господне говорит, то же самое, что и говорили римляне. Что Бог тебе говорит? Прежде, нежели я образовал тебя в чреве, пойми, если Бог тебя познал еще в чреве, когда ты даже себя даже не знал, ты не мог себя помнить в то время. Если тогда еще Он тебя познал, то кто ты такой, чтобы думать, что у Бога нет ничего для тебя? Кто ты такой, чтобы обвинять Бога в том, что Он тебя создал напрасно? Кто ты такой, чтобы такой грязь Бога бросить на лицо? Если Он тебя познал еще тогда, когда ты еще был в чреве, когда ты вообще был никто, когда ты вообще еще не образовался. Если Он тогда еще тебя познал, неужели сейчас Он тебя не знает? Когда ты уже большой, когда ты уже есть кто-то. Если Он тебя знает, когда ты был всего лишь, наверное, метр или меньше метра роста, сантиметра, нисколько. Когда ты был ничего вообще. Маленький, как, мезенький, мезиношки. Если тогда Он тебя еще знал, то тем более тогда сейчас, когда ты уже такой большой, 2 метра, 3 метра, 4 метра, тем более сейчас, когда ты уже 1 метр, некоторые сантиметров, Он тебя знает. Ты занимаешь сейчас больше мест на лице планеты, на лице Земли, чем ты занимал, когда ты там был. Ты вообще тогда никакое место не занимал на свете. Он тогда тебя знал. Тем более сейчас, когда ты занимаешь место, конкретное место на планете. Бог тебя знает лично. Он конкретно тебя знает. Он знает подробности о твоей жизни. Бог знает, как тебя зовут. Он знает, чем ты живешь. Он знает твой адрес. Домашний. И каждый день Он приходит к тебе в гости. Ты более важный, чем ты думал. Представляй себе Бога, который создал небо и землю. Он обращает внимание на тебя. Даже твой президент не знает тебя. Даже твой депутат, даже тебя не знает, тем более президент. А Он достаточно обеспокоен о тебе, что Он знает тебя лично. И знаешь, почему это все? Потому что Он создал тебя для чего-то. Потому что Он имеет определенные задачи и предназначения для твоей жизни. Поэтому смотри на себя по-другому. Начни смотреть на себя по-другому. И может думать, никто меня не знает, я никого не знаю. Слушай, уже тебя знает самый главный человек, который есть на свете. Давайте будем читать это место Писания, которое откуда мы начали Евангелие от Луки. 7 глава. 29 и 30 стихи еще раз. И весь народ, слышавший Его, слышавший Иисуса, и воздали славу Богу, крестившись крещением Ионовым. А фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от Него. Братья и сестры, Иисус пришел для определенной цели. Для того, чтобы человек узнал, каждый человек узнал, что есть воля Божья для его жизни. Иисус пришел для этой цели, чтобы тебе открыть глаза, чтобы ты не просто жил просто так, чтобы ты не просто блуждал по этой земле, чтобы ты не просто существовал, чтобы ты жил для чего-то конкретного. Вот почему Иисус пришел, и Он ходил свое время по земле, в своем поколении. И Он проповедовал своим современникам тогда, его современникам. И они слышали Евангелие, они слышали Слово Божье. И эти Слова Божье, это Евангелие, это проповедь, которую они все слышали,
Bili направлены к тому, чтобы открыть им глаза, чтобы они могли знать, во-первых, что Бог думает о их спасении. Во-вторых, как знать, как стать учеником. И третий, чтобы знать, к чему Бог их призывает. То же самое сегодня. Но мы считаем в 29 стихе, что люди, все, которые слышали его, они приняли это слово и воздавали славу Господу. Но в 30-м мы видели, что, несмотря на то, что сам Иисус пришел на землю, чтобы проповедовать этим людям, были некоторые, которые не то, что не приняли слово, а вообще отвергли волю Божью на их жизнь. Братья и сестры, слушайте меня. Есть некоторые люди сейчас также в мире, даже если сам Иисус будет здесь проповедовать, чтобы ходить здесь по земле и проповедовать им Слово Божье, да? Они все равно не услышат. Они все равно не воспримут. Они все равно даже отвергнут волю Божью. Так что не жалуйся о церкви или о проповеднике. Если ты такой, который жалуется или ропщит, ты на Иисуса и на Иисуса ропщишь. Наробщишь. Аминь. Все люди, которые слышали Евангелие Иисуса, они были очень рады. Они обрадовались, они воздавали славу Богу. Но когда речь дошло о фарисеях и о законниках, написано, они отвергли волю Божию о себе. Вы слушаете меня? Слушайте внимательно. Какой будет твой выбор сегодня? Захочешь ли ты найти и взять волю Божью на твою жизнь? Или ты отвергнешь? Поймите, Бог тебя создал не случайно. У него есть определенные цели для тебя. Вы думаете, что это интересно знать? Для этого необходимо 3 процесса. Как Иисус возвещал, Иисус провозглашал волю Божью. Каким образом? Через 3 способа. И мы тоже сами делаем сегодня. 3 пути, 3 шаги к тому, чтобы знать волю Божью. Первый шаг. Никто не может знать волю Божью на его жизнь вне Бога. Если вы пишете, напишите себе это. Ты не сможешь знать волю Божью на свою жизнь вне Бога. Это то же самое, что мы закрылись здесь, если мы закроемся здесь, в этом помещении, и люди на улице ходят, и они никогда не были здесь, не были на нашем служении, и мы делаем здесь что угодно, что мы хотим делать, допустим. И они хотят догадываться, что мы делаем здесь, чем мы занимаемся. Если они сюда не войдут, они могут догадываться, но они не будут знать точно, что мы здесь делаем. Вы слушаете? Если кто-то ходит на улице, и не входит сюда, не слушает проповедь, и он потом пытается вам рассказать, о чем была проповедь. Это смешно, правда? Это смешно? Что человек здесь, мы закрыли зал, а он на улице, он гуляет где-то, и пытается потом вам рассказать, о чем была проповедь. Он не может знать, правда? То же самое. Когда Иисус пришел, первый шаг к тому, чтобы каждый человек знал волю Божью, которую он возвещает им, это о том, что каждый человек должен вернуться к Богу. Каждый человек должен прийти к Богу. Почему? Потому что только Бог знает намерение, какое у него есть для конкретного каждого человека. Если только он знает, что у него для вас, тогда только у него ты сможешь это выяснить. Вот поэтому, прежде всего, Иисус пришел, чтобы возвестить людям покаяние. Евангелие Иисуса Христа – это на первом месте, чтобы привести покаяние людям. Вы можете написать себе, мы не откроем, но можно это читать. Это Иеремия тоже, 29 глава, 11 стих. Говорит, только я знаю
namирения, какие имею о вас. Только я знаю намерения, какие имею о вас. Только я знаю намерения, какие имею о вас. Намерение на благо, не на зло. Если Иисус говорит, только я знаю, какие намерения имею о вас. То ты его не выяснишь у Магомеда. Или как его зовут. У Магомеда не выяснишь. Если только Бог знает, какое у него намерение у тебя, ты не выяснишь у Будды. Даже у Кришны и Кришны ты не выяснишь. Слушайте меня? Потому что только Он знает. Вот поэтому, почему мы прежде всего в церкви проповедуем Евангелие. Что значит Евангелие? Вернитесь к Богу. Покаяние через веру. Вернитесь к Богу. Потому что это есть фундамент. Оттуда начинается. Если ты не будешь знать Бога, ты можешь блуждаться в миру, ты можешь пробовать это, пробуй. Пробуй что угодно, ничего не выйдет все равно. Но когда ты начинаешь приходить к Богу, тогда все начинается заново. Тогда порядок приходит. Тогда божественное вмешательство приходит. Тогда Бог начинает поставить события в твоей жизни в порядке. Вы слышали меня, нет? Поэтому это первый шаг. Второй шаг, тому, чтобы знать волю Божью, что Бог делает. Когда Он приводит тебя к покаянию, Он работает над тобою, чтобы ты стал учеником. Это значит, ты приходишь к Богу не просто, чтобы иметь Бога в сердце. Я Бога имею в сердце, где-то в душе там. Я вожу в церковь каждое воскресенье, но я не знаю, где находится, ибо Бог возлюбил мир, что Он отдал своего Сына единородного. Я не знаю, где находится, потому что человек не ученик. Он не ученик. Он просто приходит, в церковь, хорошо, я прихожу. Но он не ученик, он не укоренен в слове. Он не утвержденный. Он не знает толку. Сколько ты молишься? В сутки. Минут 15. Он не ученик. Просто дилетант. Но чтобы человек, который услышит волю Божью на его жизнь, это человек, который уже посвятил свою жизнь Богу. Это человек, который уже стал учеником. Потому что написано, к Римлянам 8:14, что ибо всем Вадиме Духом Божьим суд сыны Божьи. Люди, которые могут быть Вадими Духом Святым, не младенцы. Младенцы не могут быть Вадими волей Божьей, только сыны Божьи могут быть Вадими волей Божьей. Вы знаете, что среди спасенных есть младенцы и есть сыновья. И написано там, только Вадиме Духом Божьим суд сыны. Люди, которые слышат вождительство Божие, люди, которые слышат голос Божий, это только люди, которые есть сыновья в духе. Младенцы не слышат. Они говорят, Бог не говорит. Разве Бог говорит? Я не знаю. Младенец. Это характерное младенцам. Разве Бог говорит? Да, а как это Он тебе говорит? Скажи, как? Ты как чувствуешь, методики ищут. Нет, дорогой, верность. Там сено. Духе конкретно. Потому что люди, которые будут Вадими Духом Святым, они только сыновья. Видите, Исайя, 9 глава 6 стих говорит нам, что младенец родился нам, но сын дан нам. Рождается. Потому что они у опеки, у родителей. За них нужно ухаживаться. Почему младенцы рождаются? Потому что за ними еще нужно ухаживаться. А сыновья не рождаются, они становятся. Вот почему Иисус говорит, что младенец родился нам, но уже не сын. Это уже не младенец дан нам, это уже сын. Дар нам, это уже как дар Божий, который спас мир. Младенец не спасет никого, даже себя самого не спасет. Но сын спасет себя и другого еще. Короче, это второй шаг, который необходим, чтобы ты мог на волю Божью для тебя. Тебе надо укорениться в Боге. Тебе надо расти. Третий шаг, который нужен,
Чтобы ты мог на волю Божью для твоей жизни. Это то, что Бог делает. Бог, Иисус возвещает это. Иисус провозглашает, Бог говорит это. Ты просто должен слышать Бога. Просто слышать и получить. Вот третье, то, что надо. Просто слышать и воспринять. И поэтому, когда мы читаем Евангелие от Луки, 7 глава, что Иисус проповедовал волю Божью, или провозглашал волю Божью, или то, что эти фарисеи и книжники отвергли волю Божью на свою жизнь. Что это обозначает? Это обозначает, что эти люди отказались либо принять Иисуса, либо они приняли Иисуса, они следовали за Иисусом, но они отказались стать учениками. Если ты не откажешься принять Иисуса, ты никогда не сможешь знать волю Божью. Если ты примешь Иисуса, и ты только будешь среди толпы, ты не будешь серьезным, укорененным, каким-то посвященным, членом церкви, ты никогда не станешь учеником. Это значит, ты никогда не будешь знать, что Бог имеет для тебя. Сегодня я работаю врачом, а завтра бизнесменом. Послезавтра пилотом. Или кем-то еще другим. На четвертом дне уже работал безработником. Дорогой, кто бы ты ни был сегодня, Бог дал тебе это, чтобы ты мог через это прославить Иисуса. Почему нам нужно знать волю Божью? Если я буду знать волю Божью, потому что Бог создал меня для чего-то, Бог меня привел к чему-то, чтобы я мог этим прославить Господа. Если ты на пенсии, в церкви, есть что-то, к чему Бог тебя призывает делать. Даже прямо в церкви. Есть что-то конкретное, что Бог хочет, чтобы ты вложил. Может быть, Бог хочет, чтобы ты в церкви конкретно стал молитвенником, допустим. Вот почему у нас есть встречи для бабушек или дедушек. Они молятся. Это их служение. Все должны чем-то заниматься, чтобы пользу принести в тело. Потому что человек, счастливый человек, это тот человек, который находит свое место в жизни. Это человек, который не знает волю Божью в его жизни, он как это самое, он как квадратный палку, который старается сложить в круглый. Как это? Колесо, да. Короче, этот человек никогда не найдет свое место. Этот человек никогда не будет счастливым, потому что он не находится на своем месте. Чтобы быть счастливым в этом мире, надо найти свое место и занять их. Чтобы быть счастливым в церкви, то же самое. Чтобы быть счастливым в Боге, то же самое. Надо найти свое место в Боге и занять это место. Дорогой мой, есть место, которое Господь резервировал для тебя в церкви. Доме его, Боге, найди спокойно это место и займись и принеси плода для Господа. Вы слушаете? Вот почему мы поощряем всех людей. Каждый день мы говорим, идите на домашние группы, найдите служение для себя, ходите куда-то, найдите что-то, занимайтесь что-то, найдите что-то, займитесь чем-то. Потому что только тот, кто приносит плода духовно, Библия говорит, куда ты сеешь, там и пожнешь. Если ты посеял у себя на поле, ты не можешь прийти к мою поле, чтобы пожнять там. Ты станешь вором. Если ты будешь сеять только в миру, ты там пожнешь. Если ты будешь сеять нетленно, ты пожнешь нетленно. Если ты будешь сеять духовно, в церкви, ты пожнешь здесь. Ты пожнешь от Бога. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 6 глава, 19-20 стихи. Не собирайте себе сокровищ на земле, где мол и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе,
где ни мол, ни ржа не истребляет, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Если, допустим, что это значит? Если, допустим, всю свою жизнь, я работал только в миру, допустим, в сельском хозяйстве. Я там знал свою работу, я всю жизнь вложил туда. То все мое знание будет там. И моя пенсия тоже придет оттуда. Правда? Но если я всю свою жизнь трудился для Бога, вы даже не видите, что я производил. Я ничего не производил. Допустим, в сельском хозяйстве кто-то имеет корова, вообще, колхозе работал. Он получает пенсию оттуда. А я не трудил, я просто работал для Бога. Вроде бы ничего не производил, правда? Но на самом деле, Библия говорит, мое сокровище, мое сердце, то, что я уже там отдал Богу, будет не тоже награда, но оттуда будет награда. А тот, который вложил в сельское хозяйство, он оттуда тоже получит награду за пенсию и все. Но Библия говорит, что мы с вами должны собирать сокровища где? На небе. Где ни жали не будет, ни воров не будет, потому что там, где ваше сокровище будет, там ваше сердце будет. Братья и сестры, если ты вложишь всю свою жизнь только на суету здесь на земле, только на станки и корова, все твоя награда закончится здесь на земле. Но если ты вложишь что-нибудь хотя бы на небо, когда ты умрешь, ты попадешь оттуда, и у тебя будет богатство и наследие там на небе. Почему некоторые попадут в ад, некоторые в рай? Потому что те, которые попадут в ад, они в духовном, на небе, в рай ничего не вложили. Они вложили все сюда, здесь на земле. Поэтому, когда Бог тебя приводит в церковь, может быть, ты был неудачником в миру, или ты был преуспевающим в миру, не важно. Но Бог хочет, чтобы то, что у тебя получилось, или не получилось в миру, чтобы ты пришел в церковь, чтобы у тебя начало что-то получаться здесь на земле. Братья и сестры, некоторые из нас не стали миллионерами в миру, но в Царстве Божьем ты можешь стать миллиардером. Почему бы не воспользоваться этим? Но для Бога я что-то сделаю. И я получу, я наберу себе сокровище. Куда ты сеешь, оттуда и ты пожнешь. Это с одной стороны. С другой стороны, то, что ты сеешь, это именно то, что ты пожнешь. Это вторая вещь. Куда ты сеешь, оттуда пожнешь. Это одно. И второе, то, что ты сеешь, это именно то, что ты пожнешь. Это речь уже идет о семени. То, что ты сеешь. Что ты сеешь в твоей жизни? Сеешь добро, пожнешь добро. Братья и сестры, что мы сеем друг другу, миру, и что мы сеем в церкви? Что я сею в Царство Божие? Вот это, именно это ты пожнешь. Еще раз прочту, Матфея. Не собирайте себе сокровищ на земле, где мор и ржа истребляют, где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни мор, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. О чем мы говорим с вами сегодня? Я чувствую, что я не закончу эту проповедь сегодня, я закончу в следующее воскресенье. Но, короче, я говорю о том, что есть воля Божья для каждого человека. Ты можешь быть успешным в миру, это хорошо. Может быть, ты нашел хорошую профессию, тебе нравится, ты нашел себя. Но откуда ты уверен, что это именно то, что Бог, это именно то, через чего Бог хочет, чтобы ты прославил Его. Я не призываю вас сейчас изменять профессию, но Исайя 43, 21 говорит, сей народ, давайте откроем, Исайя 43, 21. Этот народ я образовал для себя. Кто верит здесь, что Бог его образовал? Мы уже это доказали, когда ты еще был в утробе матери, Бог тебя знал, Он тебя образовал. И для чего Он образовал нас?
Этот народ я образовал для себя. Бог имеет право на твою жизнь. Этот народ я образовал для себя, он будет возвещать славу мою. Так что Бог может претендовать на жизнь любого из нас. И Бог претендует на славу от нас. Что это значит? Смотрите на меня сейчас внимательно, братья и сестры. Бог создал каждого человека, чтобы какой бы он ни был, какая бы она ни была, даже если он был неуспешным в миру, если даже он был бомжем, или бомжи, как вы их называете, бомжем в миру, если Бог его приведет в церковь, Бог ожидает, чтобы он исполнил свою волю на его жизнь, так, чтобы Бог мог получить славу от этого создания его. Это то же самое, что Бог вложил, то, вы знаете, бизнесмены, они любят влаживать деньги. Это бизнес. Они дают деньги, они влаживают. А потом ждут оттуда чего? Прибыли. Бог что-то уже вложил в тебя. Хочешь, не хочешь. Бог вложил в тебя таланты, энергию. Много чего. Может быть, ты даже не видишь, ты даже не успел знать, что он даже что-то вложил туда. Но есть, что он вложил в тебя. Есть. Скажи соседу, что есть Божье вложение в тебе. Божий капитал. Братья и сестры. И потому, что он вложил в тебе что-то, как минимум, он вложил в тебя жизнь. Никуда не денешься. Жизнь, которая у тебя есть, это инвестиция Божья в тебе. Он вложил что-то в тебе. И потому что он вложил в тебе что-то, поэтому он также вправе ожидать от тебя славу, дивиденды. Есть такое понятие, дивиденды называется. Да, проценты как-то. Поэтому каждый человек, слушайте внимательно, должен, он создал, этот народ, не от атом, от тебя образовал. Не гуляшки, как то, что прыгает. Гуляшки или как это. Лягушки тебя образовал. Не лягушки тебя. Ты не произошел от лягушек. Не. Ты не похож на лягушку, абсолютно. Даже на обезьяну не похож. Ты выглядишь более солиднее, чем обезьяна. Ты красивее, по-моему. По крайней мере, на мой взгляд, ты более симпатичнее, чем обезьяна. Поэтому я не верю, что ты оттуда пришел. Аминь. Поэтому Бог говорит от тебе, откуда ты пришел. Я образовал этот народ для себя. Интересно, что Бог образовал, оказывается, нас не только для нас, для моего эго, моего я, мое и не. Оказывается, что Он прежде всего образовал меня для него, для себя. Вот почему Он имеет право претендовать на то, чтобы ты воздавал Ему славу. Аминь. Но когда мы с вами жили в миру, Библия говорит, что каждый совратился на пути своем. Каждый просто блуждался. Я думал, я же смотрю, и я думал, я стану вот там, я буду таким, я работаю, я бегу туда. Я стану. Два пути. Бог видит, что тебе надо идти туда, а ты пошел сюда. Я стану, я. И вдруг Бог пришел в твою жизнь, ты спался. Ой, слава Богу, я пришел к Богу, я занимался бизнесом раньше, нехорошо шло, сейчас пойдет, Библия говорит, что 10 крат, 30, 60 крат. Все. Значит, сейчас мой бизнес пойдет 60 крат, или моя профессия пойдет 60 крат. И тут пришел к Богу, стоп. Как это так? Я даю десятину, давай мне Бог, давай побольше. А он ничего не дает побольше. Что такое, Господь? А Бог говорит, что куда ты пошел, куда ты рвешься? Не надо тебе вернуться в ту тушку. Тебе надо было оттуда. Чтобы оттуда пошел, а ты сюда побежал.
не сюда, остановись. Как это так, Господь? Ну, как это так? У меня все получится в миру, а ты стремишься вперед, а ты идешь назад. Стремишься вперед, Бог говорит, сюда, давай сюда. Как это так? Господь, я падаю. Неужели я опять вернусь на нулевой точке, откуда я начал? Бог говорит, что да, если ты хочешь, конечно, возвращай. Пока ты возвращаешь с Богом, ты не двигаешься ни вперед, ни назад. Бог хочет туда назад, чтобы ты мог опять заново начать, а ты хочешь туда вперед. А Бог-то знает, что там есть эта яма, это бров, пропасть. Вот Бог знает, что пропасть ждет тебя впереди. И он говорит, не иди туда. А ты говоришь, не, Господь, вот я же скоро добьюсь. Видите, так часто бывает. Я говорю, почему, пастор, почему так получилось? Что я занимался этим делом в миру, получилось, все хорошо, я был таким крупным человеком. А тут я пришел к церкви, вообще все пропадает, все рушится. Потому что нужно, чтобы все рушилось сначала, прежде чем построить вообще другой фундамент, нормально, кто к чему ты призван. Когда ты споришь с Богом, я ищу туда вперед, а он говорит, пока ты споришь, значит, нету движения, ни туда, ни туда. А потом ты скажешь, хорошо, Господь, я устал бороться. Я отдаю тебе все. Ты говоришь? Когда ты говоришь, Господь, я тебе отдаю все, ты думаешь в своем сознании, вот я уже отдал Господу все, значит, он меня подтолкнул вперед. А вместо, чтобы подтолкнул вперед, ты говоришь, я отдал тебе все, опять гуду. Господь, куда опять я двигаюсь? Сзади. Господь, опять сзади. Что такое? Я отдал тебе все. А он спрашивает, он спросит тебя, а ты хочешь, чтобы это была твоя воля или моя воля? Если скажешь его воля, опять сзади. Пока ты не вернешься на нулевой точке. Теперь он говорит, вот, теперь у тебя ничего больше нет. Господь все потерял. Вау. Все гордости потерял, значит. Все тщеславие потерял. Вот, теперь я нужен. Теперь начинаешь выполнять мой план. Оказывается, что я не хотел, чтобы ты шел сюда, вот, именно сюда иди. А он начинает тогда тебя повести по-другому. А есть некоторые, пока они идут назад, обратно на нулевой пункт, они уже разочаровались. Господи, куда ты меня тащишь? Я лучше обратно в мир. А потом не успели покинуть церковь, как ты слышишь. Как по поводу этого человека наркоманом стал? Как по поводу того, убили его. А тот в аварию попал. Как это так? Перестал ходить в церковь, перестреляли его. Бог же знал. Что не тем путем ты идешь. Он тебя начинает, это самое назад, а ты говоришь, что Господь, я теряюсь, как это так, как я буду выглядеть? Не солидный. А ты очень солидный. Лицо человека и в своем созданном лице. Не в глазах Божьих. Это процесс целый. Когда ты приходишь к Богу, не просто будь посетителем церковным. Ты просто посещаешь. А позволь Господу творить твою жизнь. Позволь Господу менять тебя. Позволь Господу дать тебе направление конкретное и поставить тебя на Его волю в твоей жизни. Именно тогда ты начнешь принесет радость, плод в твою жизнь. Именно тогда ты станешь счастливым, полноценным. Тогда ты станешь жить спокойным наконец. Не отвергай волю Божию для твоей жизни. Не отвергай его. Библия говорит, что это стоит человеку, или что пользу человеку, если он приобретет весь мир, а свою душу потеряет, повредит в аду. Что пользу человеку? Приобретет весь мир, и тут вот нужно начинать наслаждаться, а он его не стал. Поэтому есть процесс к тому, чтобы мы познали волю Божью на нашу жизнь. Если ты есть тот, который ропщик, ты бежишь сюда на пропасть, а Бог тебя дражит, это дергает назад, а ты начинаешь роптать на Бога, роптать на всех.
Te ou pas Dieu, comme ça, comme ça, tout ça. Te tout là, c'est le Michel. Arrache, il dit, non, c'est le il dit. Quand je ça de. Mais quand d'abord, je n'ai pas na boga. Amen. Знаете, я еще не начал свою проповедь на самом деле. Это всего лишь входная часть. Вступление всего лишь. Это всего лишь входное вступление, но ничего. Следующее воскресенье продолжим. Не отвергай волю Божию на твою жизнь. Написано, все люди приняли, но фарисеи и законники. Кто такой фарисей? Это человек, который хочет, чтобы вещи сделали так, как оно всегда было. По традициям своим, по своим, как они привыкли. Алло, братья и сестры, слушайте сюда. Если ты тоже хочешь, чтобы все было, как ты привыкли делать. Я привык так мысли, когда я был в миру, я хочу продолжать так мысли. И фарисеи. И ты сюда направляешься. Это пропасть там ждет. Фарисеи и законники отвергли. Братья и сестры, когда ты говоришь, пастор говорит, допустим, мы не курим, мы не пьем в церкви, мы не гуляем, мы не делаем то другое. Мы ищем волю Божью, мы молимся, мы ходим на ночную молитву. Между прочим, вы не ходите на ночную молитву. Многие из вас. А ты говоришь, не, я привык спать ночью. Я привык делать то, я привык ходить по дискотекам, я привык то. Ты привык? Ты законник и фарисей. Этим ты отвергаешь волю Божью на свою жизнь. Фарисей, что такое фарисей? Я всегда так мы делали, так будет делано. Это всегда так есть, так будет. Мы не принимаем что-то новое. Вы слышали? Но если ты хочешь знать волю Божью для твоей жизни, тебе надо сказать, Господь, не моя воля, Господь, не то, что я хочу, не так, как я хочу, но так, как ты хочешь, Господи. Управляй мною, руководи мною, веди меня, научи меня. И тогда он начнет тебя. Он сделает вещи не так, как ты хочешь, не так, как ты привык, но он сделает правильно. Аминь. Кто из вас знает, кто мудрее, он или я? Это есть он или вы? Я думаю, он. Аминь. Поэтому давайте просто ему скажем, Господь, я хочу знать Твою волю в моей жизни. Я хочу исполнить свою волю на мою жизнь. Я не хочу отвергнуть Твою волю на мою жизнь. Господь, помоги мне, чтобы мне не отойти, чтобы я не заблудился, чтобы я не стал фарисеем, чтобы я не стал законником, чтобы я не отверг Тебя. Стал на дороге, давайте будем молиться Господу. Попроси у Него, Господь, я даю мою жизнь Тебе. Я даю мою жизнь, мое время Тебе. Я хочу познать Иисуса. Я хочу стать учеником. Я хочу, чтобы Ты изменил меня, чтобы Ты менял меня. Так, как Ты хочешь, так, как Тебе угодно. Измени меня, Господи. Измени меня, Господи. Так, как Ты хочешь, Господь. Измени меня, Иисус. Измени меня. Мы молимся. Каждый поговорит с Богом. Мы молимся Господу, пожалуйста. Поговори с Ним, Господи. Господи, измени меня. Я не хочу терять свою волю на мою жизнь. Я хочу исполнить мою волю на Твою волю на мою жизнь. Я хочу воздавать Тебе славу, Господь. Помоги мне, Господи. Помоги мне, Господи. Я хочу, чтобы это было так, как Ты хочешь, не так, как я.